честно, она меня немного разочаровала. Это низкопрофильный борт от всеизвестного бренда Royal Clutch, а полное ее название RK-N80. И начну я с того, что у нее далеко не лучший тайпинг, и все это из-за того, что в ней стоят NN-свечи и хлипкие стабы. Клавиатура имеет приятный глазу дизайн, в котором сильно выделяется круглый экранчик, но также он служит роллером для регулировки громкости. А сам корпус выполнен из приятного и прочного ABS пластика. Но вот кейкапы меня очень разочаровали, они сделаны из неприятного и тонкого ABS пластика. Форм-фактор этой клавиатуры это базовый 75%, что не является огрызком. И уже база это 3 мод подключения и подсветка. А стоит ли брать эту клавиатуру за целых $90, решать уже только тебе. Я попробовал эту клавиатуру и